Осия. Осия, 2 глава. Осия, 2 глава. 14 по 23 стих. Есть ли там Библия, микрофон у кого-то? Нет, тогда сам прочту, пока побежите. 14 стиха. «Посему вот и я увлеку ее, приведу ее в пустыню, и буду говорить к сердцу ее, и дам ей оттуда виноградники ее, и долину Ахор, преддверие надежды. И она будет петь там, как в дни юности своей, и как в день выхода своего из земли египетской. И будет в тот день, говорит Господь, ты будешь знать меня, муж мой, будешь звать меня, муж мой, и не будешь более звать меня Ваали. И удалю имена Ваалов от уст ее, и не будут более вспоминаемы имена их. И заключу в то время для них союз с полевыми зверями и птицами небесными, и с промескающимися по земле, и лук, и меч, и войну истреблю от земли той. И дам им жить в безопасности, и обрушу тебя мне вовек, и обрушу тебя мне в правде и в суде, благодати и милосердии, и обрушу тебя мне в верности, и ты познаешь Господа, и будет тот день, я услышу, говорит Господь, услышу небо, и оно услышит землю, и земля услышит хлеб, и вино, и елей, аси услышат Израиль, и посею ее для себя на земле, и помилую непомилованную, alright? И скажу не моему народу, ты мой народ. И он скажет, ты мой Бог. Аллилуйя. Очень серьезное место Писания. Это только для имеющих ухо. Слава Богу, что вовремя они принесли микрофон, потому что, по-моему, я лучше читаю по-русски, чем все мои. Я с помазанием читаю, а они по-русски читают. Я проповедую сегодня на тему восстановление через пустыни переживания или через пустыню. Восстановление через пустыню. Восстановление через пустыню. Иногда, друзья мои, пустыня может послужить нам огромным благословением. Иногда пустынное время – это знак Божьей милости. Это знак Божьего благоволения, друзья мои. Бог мне дал это слово, и я думал, что в воскресенье надо его считать. Но почему-то мне получается именно сегодня его считать. Я думаю, Боже мой, мало людей будет сегодня. Но я понял, что это, наверное, Бог кого хочет благословить, кому Бог хочет проговорить, того и привлечет к себе именно по четвергам. Так, вся эта книга вообще Осия, да, кто из вас читал, ты обнаружишь, что вся эта книга, речь идет об отношении Бога с его народом и о неверности своей невесты или своего народа. То есть Осия
был как пророк Бога, который был использован как иллюстрация, демонстрация неверности Израиля к Богу. И в основном, какие бывают наши отношения, наша зачастую неверность в отношении к Богу, Отцу. То есть, и эта неверность у нас тоже время от времени проявляется. Мы где-то мы сдаемся, мы где-то сдаемся, или где-то мы не бываем твердые, где нужно быть твердыми, или достаточно верны, где нужно быть верны. И Бог в этой главе говорит, и в этой книге вообще говорит нам о том, как Бог себя чувствует, когда мы подводим Его. Как Бог себя чувствует к нам, и как Он нас видит, когда мы зачастую не так себя ведем в отношении к Богу. Вы знаете, мы сами себя видим. Иногда мы сами, даже сами огорчаемся от своих же поступок, когда мы говорим: о Боже мой, как я мог так себя вести, о, как я мог это сделать. То есть у нас все есть такие моменты неверности в отношении к Богу. Поэтому книга Осия, хотя там речь идет о проституции, о неверности жены, блуда и так далее. Но вот такие блуд, это вообще прообраз нашего повседневного отношения неверности к Богу. И Бог это понимает. Бог понимает, что иногда у нас не всегда так получается, как Он бы хотел, тем более как мы бы хотели, тем более как Он бы хотел. И Бог видит эту ситуацию, и несмотря на отступничество этого человека здесь, да, церкви, этой невесты, этой жены, Бог дает нам другую картину, что этот человек отступает, да? Этот человек неправильно себя вел, этот человек пошел с другим мужчиной, несмотря на это, Бог все еще заинтересован в своей невесте. Невеста бывает неверной, невеста бывает гулящая, или жена вообще бывает такое, что лево, то есть гуляет и изменяет. Тут этот человек изменил, эта женщина изменила мужу и Богу. То есть невеста изменила, жена изменила Бога здесь. И несмотря на все эти измены, на все эти неверности, Бог видит слабости человеческой плоти. Бог видит, что это слабость ее. Это, она сама мучится, она сама страдает от этого, она сама хочет лучше, но не может, потому что сила греха преодолевает ее. И так Бог на нас смотрит порой, друзья мои. И несмотря на все эти неверия, Бог говорит эти слова, которые я читал, моментами. Бог влечет, Бог все равно дает возможность, Бог создает условия и так далее. Хотя в этой же главе, в этой же книге, мы видим еще, что это самое болючее для Бога. Почему именно целая глава о неверности жены к мужу написана? Целая глава, не целая глава, целая книга. Потому что для Бога это самая серьезная проблема. Но на самом деле урок, который Господь хочет и хотел преподнести нам, не урок блуда, физического блуда. Тут урок именно о идолопоклонстве. То есть идолопоклонство Израиля. Что Израиль вместо того, чтобы поклонилась и служила только одному Господину, да? Что Израиль изменяет своему господину, своего мужа на Ваалов. Вы помните, да? Эти все на чужие какие-то идолы. То есть Бог это сравнивает с идолопоклонством, с этим прелюбодеянием и блудом. Бог это сравнивает с блудом. И это, говорит нам о чем? О том, что самый болючий грех для Бога это идолопоклонство. Самый серьезный грех в Библии это когда мы изменяем или торгуем, изменяем Бога на что-то второстепенное. Это когда мы подменяем настоящего Бога на какую-то подделка, идол, который имеет глаза, которые не видящие, имеют уши, которые не слышат. Изображение человеческое, или какое-то резня человеческая, или как там. Образ всего лишь. Когда есть живой Бог,
Поэтому для Бога это самый большой грех. То есть запомните это. Урок Оси заключается в том, что ты можешь закрыть, какой грех хочешь, но не думай приступить или совершить грех измены Бога или подмены Бога на что-то другое. Что это значит, подмены Бога? Нельзя допустить грех, чтобы что-то стало на первое место или вещи в твоей жизни, чем Творца, чем Спасителя, чем Христа. Вот что угодно делай, да? Но не допусти, только не допусти это, только это нельзя допустить, чтобы где-то тайно или косвенно, или непосредственно, чтобы никак даже не появилось у тебя даже опасность, чтобы не было того, что ты будешь чего-то любить или больше ценить, чем он. Вот это самый страшный грех. Вот это измена Бога живого, Его верности на что-то, потому что все остальное, то, что мы можем больше всего любить больше, чем Него, это как идолы, это дело человеческое, это сотворенное. Как можно любить сотворенное вместо Создателя? Как можно подменить Создателя на созданное им же? Как можно говорить, вот, допустим, девушка здесь, хорошая у тебя куртка, мне нравится, такое оригинальное творение. Видите, какой красивый какой шуба или что это? Шуба, да? Видите, какой красивая шуба у нашей девушки? Прямо гладит очень. Да? Не, куда я пошла? Я еще не сказал. Это то же самое, если я восхищаюсь этой шубой, да? И кто-то тут же подойдет и скажет, а вот это хозяин, вот человек, кто его сделал, да? Кто-то мне скажет, вот хозяин, вот кто придумал, вот такой стиль, вот такой, комбинации, вот она сделала все это, дизайн, вот она пошила, она все сделала. И в это время я скажу, что она? Вот главное. Если я это сделаю, это большая обида будет для нее. Потому что она творила это ее творчество. Она выразила себя в этом творчестве. И творение намного хуже, чем Творца. Творец может делать еще лучше. Он может еще, это всего лишь часть ее. Как ты можешь теперь говорить, что это не то, она не то. Вот главное это всего лишь чуть-чуть, маленькие капельки идеи, одна всего лишь идея, сравнение с тем, кто она есть целостно. Вот как Бог себя чувствует. Это то же самое, что ты видишь мой костюм и говоришь, какой галстук купался, какой галстук, а на меня не обращай внимания. Это то же самое, что на нее, то же самое, сказать, что, куртка у тебя, а на нее вообще не смотрит. Это нехорошо, так нельзя делать. Вот так и же с Богом, спасибо. Так же и с Богом, когда мы начинаем чем-то восхищаться, больше Него, это ревность вызываем у Бога. Поэтому исход 20 глава, как раз в 10 заповедей Бог очень сильно выступает против измены, такой измены, такой неверности к Нему, такой идолопоклонства. С 1 стиха по 4 стих. Так, исход. Но что это обозначает? Бог, вы знаете, мы зачастую проповедуем за грех то, за грех того. Но самый страшный грех в глазах Бога, это когда мы подменяем любовь к Нему, и мы заменяем, это незаметно происходит, я хочу вам сказать. Это незаметно происходит. Это больше всего происходит даже иногда не намеренно. Иногда это происходит даже именно из-за того, что мы слишком расслабились где-то. И зачастую
И слава Богу за этот кризис. Потому что именно во время этого кризиса я понял, что многие люди из нашей церкви, благодаря благополучию, которое наступило, да, благодаря благословению, которое наступило, многие наши уже где-то настолько расслабились до такой степени, что уже не Бог на первом месте. Допустим, люди уже на ночную никогда не пойдут, или на какое-то молитвенное собрание не пойдут. Комфорт становится выше приоритета, чем самого Бога. Это получается, что я больше. Я больше, потому что если я ищу свой комфорт, и я это уже дорожу больше, чем него, чем он, значит грех. Вот это грех идолопоклонства. Вот против чего Бог выступает. Вот то, чего он ненавидит, он не любит. Вот это уже есть измена для него. Или иногда, вы помните, как мы сначала с вами только что покаялись, да? Все рванули в церковь, ходили, бежали в церковь, да? Никто не хочет. Даже если мы по делам или по случайности мы где-то пропускали служение, да, или не получилось, как-то жалели об этом, как не, ну, как-то тебе плохо, что как это я могу пропустить служение, не могу пропустить все. То когда потепление это приходит, и комфорт это приходит, ты уже пропускаешь, тебе самому уже даже не хочется ходить, зачем, я уже ты уже ищешь повод, чтобы ну, где-то что-то не пропустить из служения, то раньше обижался, что тебя не взяли в служение. То теперь, то самому ищешь, чтобы тебе уже уговаривать нельзя, чтобы в служение пойти. То есть ты уже, то есть вот эти подмены, это вещи, которые претендуют на место Бога. Это есть вещи, которые, ну, это есть вещи, которые есть сотворенные. Вроде бы сам Бог тебе это дал, комфорт это. Сам Бог тебе, ну, дал это благословение. Сам Бог тебе дал это, ну, условия, благословение, финансы. И теперь из-за сотворенное, из-за его же благословения тебе, он стал на втором плане, на второй план. И почему это слово мне очень важно было, чтобы это слово максимум людей слышал. Потому что Бог нас выведет, мы потом пройдемся по этому слову, да? Мы послушаем, что у Бога еще есть планы, как нас восстановить. И Бог будет еще больше денег, больше процветания, чем мы когда-то видели. Каждому из нас. Но чтобы ошибка эта уже не была допущена, чтобы уже мы отрезали возможности дьяволу нас, ну, обмануть или вести куда-то, Бог должен допустить эту ситуацию сейчас, чтобы уже спасти нас на будущее. Вы понимаете, что я говорю, да? Здравствуйте. Исход 20, читайте нам. «Изрек Бог все слова сии, говоря: Я Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Да не будет у тебя других богов пред лицом моим». Вот Божья забота. А мы-то это не делаем сознательно. Да не будет тебя других богов. Мы-то никто это сознательно не делает. Только где-то в Африке, где-то язычники тогда. Тогда из-за незнания. А те, которые ходят в церковь, мы же никогда не думаем. Если уже дошли мы до такого, что я говорил людям нарисовать что-то у себя на машине, да? Не, мои же члены, ни в какую. Они еще мне говорят, это что, напортит машину? Это же как потом продашь машину? Это же кто-то придет и царапина же сделает машину. И теперь эти машины у них уже все собирают, все, уже собрали все. Потому что я говорю, если ты твоей машиной, квартирой и все не будешь и не хочешь прославлять Господа, значит будешь потом ходить пешком. Бог тебя от него избавит. Видите, как, если люди уже до этого дошли, машина, ой, а зачем, нос, ой, нос. Не солидно, не престижно, как это я так выйду с машины. Значит, твой престиж, твой комфорт, твоя машина уже дороже того, кто тебе отдал это все. Еще раз читайте. «Изрек Бог все слова сии, говоря:
«Я Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Да не будет у тебя других богов». Да не будет. Это значит, что на каждый день нам с вами надо прилагать столько усилий, чтобы Он был самым главным каждый день. Каждое наше действие, каждое наше решение должно быть сделано с осознанием того, что выше тебя нет, Господь. Лучше тебя нет, Господь. Ты все для меня, Господь. Ты на первом месте. Ничего с тобой не сравняется. Ты вообще намного дольше все. Ты выше всего. Ты вообще ты ближе вообще тебе не приходит. Потому что вот это то, что вызывает больше гнев Божий, больше всего остального. Вот любовь к Богу должна быть бесконкурентна, сравненно. Она должна быть абсолютно посвящена Ему одному. Некоторые, они ставят вещи, не то, что не комфорт, или деньги, или машины, а семью, или квартира, или богатство, или мужа, или детей. Все, ты изменил Богу, ты позорил Бога, потому что тот же Бог, который тебе это все дал, теперь на втором месте, теперь на второй план, только потому что Он тебе эти детей дал, только потому что Он тебе этого мужа дал, эту жену дал, теперь сам виноват получается, что Он тебе вообще дал. Лучше ему сказать, вообще лучше мне не давай ничего вообще. Этого, чтобы ты только, чтобы твое место никто не занял. Вот, если теперь кризис Бог допустил, неважно, вы через кризис проходите или не проходите, кризис вас касается или не касается, запомните, в любом случае, Бог, если вас не касается, Бог дает вам урок. Посмотри, вот чем ты можешь закончиться, вот что тебе придется пройти, вот через чего тебе придется пройти, если ты это сейчас не поймешь. Если даже ты начинаешь думать, вы знаете, как мы начинаем думать больше о таких благословениях, о таких, как хорошо, эту сделку сделаю, прокрушу, вот это будет. Вот эти все фантазии, это и показатель есть, что все, уже унесенным ветром, уже все, мы с вами уже улетели, уже ушли, уже он на второй план. Конечно, это благодаря Богу, конечно, это слава тебе, Господи. Но это уже косметика. Это все уже косметика, ребята. Самое главное, если источник твоей радости уже стала... Никогда не думала, что я смогу столько денег своей жизни держа в руках. Это же мое, это же мы столько остались. Это уже стало источником твоего наслаждения. Это уже стало источником твоего восхищения. Это уже утешение твое уже не от Господа. Уже не Господь утешение твое, уже не Господь твоя любовь, уже не Господь твоя это самое, то, что тебя полностью радует. А что-то иное, это проблема. Проблема, значит, все, уже подмена произошло там внутри. Оно же происходит без колокола, без этого объявления войны приходит. Оно же тебе не приходит, что я уже пришел сохранить твое состояние. В том-то и дело. Она должна быть лестью. Она должна быть так сделана незаметно, чтобы ты думал, что еще все в порядке. Я же еще хочу в церковь. Конечно, все в порядке. Я же еще это самое. Десятину даю. Хотя уже тяжелее становится. Но ничего, хотя бы как-то еще перебарываю это дело как-то. Борюсь и побеждаю это дело искушение время от времени, перебарываюсь. Но уже, вот,
это уже последствия, я вам скажу. А туда уже раньше влезло это искушение, это проблема, что мы увлечены больше, не им, но мы увлечены больше наслаждением, радостью того, что мы получаем от него, то, что нам удается иметь. Это уже становится больше источника нашего восхищения. Хотя мы уже служим, мы еще служим Богу. Больше того, но радость сердца больше от того, что это я скоро и квартиру могу купить, и такую машину можно поменять. Да, слава, аллилуйя. Эй, аллилуйя. На служение благ Господь, но не Божья благости тебе дает эту радость уже, а квартиру, которую он дал, машину, которую он дал. Конечно, я могу теперь благодарить, слава Богу. Но уже не он изначальная радость, источник радости. Уже не он корень этой радости. Уже не он, уже подмена произошло. Да, считайте. Не делай себе кумира и никакого изображения того, что на небе вверху, и что на земле внизу, и что в воде ниже земли. Не поклоняйся им и не служи им, ибо я, Господь Бог твой, Бог-ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до 3-го и 4-го рода, ненавидящих меня, и творящим милость до 1000 родов, любящим меня и соблюдающим заповеди мои. Да, видите, Бог этого не больше всего ненавидит. Он не может это стоять. Он не может это терпеть. Что мы что-то начинаем любить больше него. Особенно с детьми. Женщины, девушки, обращайте внимание, особенно с семьей. И что часто, к чему это приводит? Как то любая вещь, что мы больше всего любим, что мы любим больше него, рано или поздно мы это будем терять. Все, чего мы будем любить больше него, если это деньги или это комфорт, могу вам с вами поспорить, это комфорт куда-то уйдет. Как-то она исчезнет. Что тебя радует, что радовало сердце. Вот, признайте, что больше всего радует сердце, потеряйте, если не он. Если это муж, этот муж загуляет, он пойдет к соседке, я вам точно скажу. Или коллеги на работе. Этим детям исполнится 18. И они скажут, мама, вообще, отойди от меня вообще, заткнись, мама. Это трагедия, когда дети начнут вот так. На родник родителей. И дети, которые вроде бы раньше клянились вам, что любви, что только мама, только папа, ты единственный, это самое. Потом ты видишь, что они из твоих рук выползают. Они исчезают куда-то, как-то не узнает их уже. Потому что выше него нельзя ничего ставить. Он не виноват, что он тебя благословил этими всеми вещами. И не сделай эти вещи жертвой. Потому что мы не могли себя контролировать, дисциплинировать и держать в руках. Хотя мы можем говорить, я тебя люблю, но сердце, Бог смотрит в сердце, что на первом месте. Тринадцатый стих, это Осия, 2 стих. Осия 2 глава, 13 стих. 13-14 стих. Нет, сначала 13 стих. «И накажу ее за дни служения Ваалам, когда она кадила им, и, украсив себя серьгами и ожерельями, ходила за любовниками своими. Видите, что увлекает. Так. А меня забывала, говорит Господь. Посему вот и я...» Как это часто с нами бывает. Увлекаемся какими-то серьгами, какими-то самыми благословениями и так далее, а его забываем. Но, посмотрите, какой Бог чудный. В 14 стихе говорит. Посему, вот, и я увлеку ее. Посмотрите, какое слово Бог использует. Она забила меня, так?
Она радуется сейчас валом, серьгами, все, благословением. Веселая жизнь. Еще ходит в церковь, еще танцует, еще поет, еще. Но уже сердце далеко. Бог все это видит. И Бог говорит, забила меня. А она же, как это забила? Я каждое воскресенье на служение, каждый четверг. До 2 часов на ночных бывает. Он говорит, уже забил меня. Как это забил? Слушайте, Бог сейчас исцеляет какую-то женщину, женскую болезнь, потому что сейчас, видите, слово приходит к вам, слово облегчает, какое-то покаяние происходит. Человек, смиряется по слову, да? Бог облегчает, и тут же исцеление происходит. И тут Бог говорит, да, забил меня, но я-то люблю этого человека. Слушайте, когда Бог любит, Он говорит, я накажу, но посмотрите, как Он наказывает, не как человек наказывает. Иногда зачастую человек говорит, ага, ты меня предала, ты меня это самое изменила, все, я с тобой больше не кажу. Бог по-другому, если Он любит, Он говорит, накажу. Но наказание Бога всегда для приобретения. Напишите это или запомните это. Божье наказание всегда с целью приобретения. Божье наказание, Божьи поправки всегда для приобретения. Поэтому в 13 стихе говорит, накажу ее за дни ее, это самое блуждание, так? И тут же 14 стих, каким образом он накажет? 14 стих. Чем и накажет? Как накажет? Посему вот я увлеку ее. Увлеку. Это наказание. Увлеку ее. Приведу ее в пустыню. Пустыню. Увлеку и приведу в пустыню. Оказывается, что когда Бог увлекает, когда Бог загоняет пустыню, да, позволяет пустыню прийти, позволяет человеку попасть в пустыню, оказывается, что это метод, один из методов увлечения Бога. Или как, да? Увлечение. Это один из методов, как Бог увлекает к себе. Привлекает к себе, или как лучше? Привлекает к себе. Он говорит, что я завлеку, я затяну ее, я найду способы. Пустыня, друзья мои, это проявление Божьей любви. Поэтому, братья и сестры, находящиеся в пустыне, радоваться. Братьям, сестрам, находящимся в пустыне, что? Радоваться. Еще раз. Братьям, сестрам, находятся в пустыне, радоваться. Потому что это Бог увлекает и привлекает, загоняет, завлек в пустыню. Потому что пустыня, там это место сухости. Там меньше отвлечения, там отвлекающих моментов мало. Только там можно ваше внимание затронуть. Только там внимание можно... Там уже нету больших дерев и больших листьев. Пустыня на то и пустыня. Все голая, пусто. Один. Нету уже отвлекающее это самое. Слава тебе, Господи, за пустыню! Вот, когда Бог устраивает человеку пустыню, это способ увлечения, завлекания, привлечения человека к Богу. Посему вот и я увлеку ее. Через проблем, через обстоятельства, увлеку ее. Потому что, да, пустыня, листья сухие отпадают, деревья высыхают, реки высыхают, все высыхают, и тут вроде бы лишается чего-то, да?
лишается всего блага, лишается всего доброту, лишается всего. Вот именно в этом лишении и есть, оказывается, Божье доказательство, Божье увлечение. И он говорит, увлеку ее в пустыне. Это значит, это в этом потере этого всего и есть проявление Божьей заботы и Божьей любви. Поэтому, кого Бог увлекает в пустыню, это не есть знак ненависти или невосприятия. Это есть знак Божьей огромной любви, доказательство Божьей огромной любви. Увлеку ее и приведу ее в пустыню. И буду говорить сердцу ее. Приведу ее в пустыню и буду говорить сердцу ее. Приведу ее в пустыню, потому что только в состоянии пустыни человек опять может начинать меня слышать. Помните, как мы говорили несколько месяцев тому назад, что голос Божий надо искать. Бог создает нам такие ситуации, чтобы мы искали его голос. Чтобы я сам лично больше молюсь сейчас, чем когда-то молился. Потому что проблемы, слава Богу за пустыни. Больше всего для уединения, чем когда-то. Почему? Проблемы, слава Богу за проблемы. Потому что это знак Божьей любви, чтобы завлечь нас в свои объятия, своей любви, своем поцелуе, в своей груди. И чтобы мы там могли услышать голос его. То я буду говорить уже не в голове его. Через проповеди зачастую. Все то, что он говорит, это только в голову приходит нам. Но он будет в пустыне. Это не, она пропускается мимо головы, прямо в сердце идет. Он говорит, буду говорить сердце ее. Сердце ее. Буду говорить сердцу ее. Не прямо. Потому что в пустыне доходит. Так доходит, что доходит так, как ни при каких условиях. Раньше другие говорили, пророчествовали, не так доходит. Но благодаря пустыне хорошо доходит. И поэтому в пустыне не всегда есть знак того, что Бог кого-то не любит. Посмотрите все Библии. Все, кого Бог очень хорошо дорожит и сильно любит, он допускал, чтобы они попали в пустыню. Моисей, когда он убил этого египтянина, да? Он поступил неправильно. Хотя Бог его любит, Бог имеет план для него, но благодаря планам Божьим для его жизни, Бог не мог его оставить на свободе, как он был. Бог завел его в Мадианскую пустыню. И там он воспитал его, и благодаря пустыне он смог стать освободителем. И потом Бог его вернул в место его предназначения. Но благодаря урокам пустыни, он уже не потерялся там. Илья, когда Бог хотел его сильно использовать, завлек туда в пустыне. После этого Бог мог его вернуть на место. Даже Иисус, потому что пустыня это не знак Божьей ненависти, не восприятия, это знак Божьей любви. Бог даже Иисуса, он сначала жил с родителями, работал столяром, но чтобы начинать великое его служение, чтобы Бог мог доверить ему большое, чтобы Бог ему доверял огромное, которое потом станет ключом к спасению человечества. Даже его надо было загнать в пустыню. Не потому, что он загрешил, а потому, что пустыня нужна была, чтобы Бог, он больше, еще слышал голос Бога, чтобы Бог мог говорить сердцу его, чтобы Бог мог дать ему инструкции такие, которые уже не позволят миру его увести куда-то. Поэтому Малахи, 3 глава, со 2 по 5 стихи. Испытания, трудности, это все хорошо. Огонь хорошо для золота, потому что она очищает золото и позволяет качество блести золота еще больше обнаружиться. Читайте. Вот я посылаю ангела моего, и он приготовит путь предо мною, и внезапно придет в храм свой Господь, которого вы ищете, и ангел завета, которого вы желаете. Вот он идет, говорит Господь Саваоф. И кто выдержит день пришествия его, и кто устоит, когда он явится? Ибо он как огонь расплавляющий, и как щелок очищающий. И сядет переплавлять и очищать серебро,
и очистит сынов Левия, и переплавит их, как золото и как серебро, чтобы приносили жертву Господу в правде. Тогда благоприятно будет Господу жертва Иуды и Иерусалима, как во дни древние и как в лета прежние. И приду к вам для суда, и буду скорым обличителем чародеев и прелюбодеев, и тех, которые До клянутся 5 ложно. стиха. До 5. Мгм. То есть это все Божье проявление любви, проявление заботы Божьей. Я в этой все испытания всегда говорю Бога: Господь, загни нас, согни нас, доколе до нас не дойдет все уроки, что ты хочешь нам преподнести. Господь, измени нас, круши нас так, чтобы мы стали такой твой образ, который ты хочешь нас видеть. Господь, пускай эта проблема не решится до конца и не остановится, пока мы не найдем тебя так, как никогда. Поэтому дай на эту ситуацию усилиться, чтобы мы тебя еще больше усиленно искали. Более усиленно тебя еще искали. Более усиленно еще молились тебя. Более усиленно, Господь, еще жертвовали. Более усиленно еще постились. Более усиленно еще молились. Более усиленно, Господь. Пускай жара это будет еще жарче нам, чтобы это золото могло выйти более сияющее. Потому что человек духовный понимает, что это все хорошо для конечного итога, и для того, что Бог хочет доверить потом. Для того, чтобы Бог мог доверить Иисусу, этому служению ему надо было загнать в пустыню. Для того, чтобы доверить Моисею, надо было его завлечь в пустыню. Чтобы остальным помазанникам дать это служение, доверить служение, надо обязательно какие-то трудности позволить в их жизни. И слава Богу за доверие Божие, и за любовь Его великую, которая позволяет нам это пройти. Осия 2, 15, 16. И дам ей, 15 стих, и дам ей оттуда виноградники ее. Видите, оттуда, откуда? Пустыни. Именно в пустыне я начну давать ей виноградник. Именно во время пустыни, ребята, братья и сестры, кто проходит или находится в пустыне сейчас, именно в этот момент, именно в состоянии пустыни начинаются ваши виноградники. У вас Бог начнет вам открывать новые источники. Бог начнет вам давать новые возможности, именно пока вы еще находились в пустыне. Именно оттуда начнется. Пока вы еще в пустыне, начинается ваш прорыв. Поэтому во время пустыни не сложите руки. Во время пустыни не расслабляйтесь. Не попадайте в другой комфорт, в другую зону комфорта. Во время пустыни ищите Бога, молитесь. Ищите лицо Его. Во время пустыни сделайте что-нибудь. Ищите бизнес, ищите дела, ищите новые какие-то предложения, ищите новые какие-то контракты. Потому что именно оттуда виноградники, Бог даст виноградники ее. И долину Ахор. Именно в долине, пока вы еще в долине, все это начнется. Преддверие надежды. Пустыня – это преддверие надежды. Пустыня – это преддверие надежды. Скоро будет надежда. И она будет петь там. Начни петь еще в пустыне. И уже сейчас в пустыне должна начинаться ваша победа. Вы должны начинать видеть благое, что Бог дает. Потому что если вы в состоянии петь в пустыне, значит, вы поете не о Мерседесе уже, вы поете не о джипе уже, вы поете уже не о квартире. То вы помните, да, что до пустыни нам радовали, что это же сделка такая будет, это же такой день, ты этим радовался. А теперь, когда ты в пустыне этого нету, если ты в состоянии этого пустыни, значит, это уже сделки нету, или получается плюс, может быть, даже минус получается, пустыня конкретно. Если ты в этом пустыне будешь петь, значит, все, Бог тебя закалает так, что ты уже все, ты уже в него влюбился заново. Ты уже все, он стал для тебя центр жизни опять. Это уже все, значит, ты уже сейчас поешь без ничего. Значит, когда у тебя уже все будет,
Ты можешь смотреть на это все и не замечать. И будет все равно петь, когда их не было в пустыне. Ты будешь смотреть, и это уже не будет источник твоей радости. Это уже не будет источник твоего утешения. Ты теперь поешь чисто, потому что ты и в пустыне пел, без ничего. И теперь, когда оно все есть, ты на них не смотришь. Ты смотришь на то, почему ты пел в пустыне. Ты смотришь и видишь невидимое, которое тебе позволяло петь в пустыне. Ты смотришь и видишь его лицо, его любовь, которую ты видела в пустыне, когда ничего этого не было. Вот это, когда способность видеть невидимое в пустыне. И сейчас, когда все уже есть видимое, когда все уже отвлекает тебя, ты уже их не видишь. Ты уже, потому что в пустыне их не было, ты их не видел. И теперь ты привык их не видеть. Ты поставил Бога, ограждение между тобой и этими благословениями, которые ты раньше смотрел. На самом деле ты радовался ими, а ты думаешь, я Богом радуюсь. Нет, ты ими радовался, этими благословениями. Поэтому надо было ему тебя завлекать в пустыню. Чтобы ты в пустыне научился наслаждаться Богом, чтобы Он стал твоим наслаждением, чтобы Он стал твоим удовольствием, чтобы Он стал причиной, почему ты поешь, почему ты встаешь утром, чтобы Он стал твоим действительно благодатью и благословением. Непонятно, что мы говорим. И она будет петь там, в пустыне будет петь, как во дни юности своей. Помните, когда мы только что с вами, что такое день юности? Когда мы только что покаялись, когда мы только что пришли, мы тогда, даже некоторые не хотели уже ходить на работу, даже ничего уже не хотелось, вообще, лишь бы с ним, да? Лишь бы в церковь. День юности, это изначальная любовь, это первая любовь, то есть это день должна восстановиться. И пустыня это для этого, чтобы мы возродили это все утерянное, чтобы эту первую любовь. Поэтому я сейчас проповедую эту проповедь. И говорю, если вы пропустите этот шанс восстановить ваши отношения, вашу первую любовь, я уже не знаю, тогда Богу придется вас вообще куда-то забросить или вообще вас забить. Поэтому вот этот период испытания, надо воспользоваться им. Надо это время воспользоваться так, чтобы оно пошло вам на пользу, чтобы вы действительно научились сейчас, именно в состоянии пустыни, больше найти его и больше приблизиться к нему так, чтобы это стало для вас источником, чтобы эта пустыня стала источником для вас, чтобы эта долина, вы нашли источника отношения с ним, чтобы вы научились сейчас радоваться, сейчас петь, сейчас его любить, чтобы, потому что некоторые сейчас время испытания, да? Они говорят, это мне так, поскольку касается, это мне не касается, это мне все хорошо. Они, как они еле-еле так, так они до сих пор еле-еле. Но именно те, которые сейчас будут превратить свои пустыни в источник и в свои долины в источники, именно они, потом Бог им может доверять. Потом все это благо, и все это призвание, и все это доброту, потому что он знает, что они уже прилепились к нему опять. Они уже научились на него смотреть, им радоваться. Они уже восстановили первую любовь. Они уже его научились обнимать в нищете, и когда ничего нету. Поэтому так что теперь Бог уже не боится доверять им больше. Потому что он знает, что когда уже будет чего-то, они уже эти не будут отвлечены, они будут прилеплены к нему. Поэтому вот это время пустыни, воспользуйтесь, это правильно. Что если вам говорят молиться, если вам говорят искать Бога, если вам говорят сейчас, поститесь или встретитесь раз в неделю, или каждый день с кем-то, развивайте это, воспользуйтесь этот момент, как, возможность развивать, те утерянные у вас практики, те утерянные дисциплину, те утерянные возможности копать колодец. Вы используете это время как время нового дня, новые силы, когда вы сможете духовный колодец новый выгребать, выколоть, и чтобы у вас источники новые образовались. То есть это время мы должны использовать, чтобы больше всего молиться, больше всего искать лицо Божье, больше всего считать слово, больше всего находить наслаждение в Боге, больше всего приблизиться к Нему. Именно во время кризиса это шанс нам, чтобы потом, когда мы видим, Бог мог доверить нам более серьезные вещи и не бояться, что
ni dyscyplinirowany ili ni nauczone. Pускай эта пустыня сработает на пользу нам, научит нас быть, возвращаться к месту юности нашей, когда мы не имели ничего и радовались все равно. Вот. Как она будет петь пустыне, как в дни юности своей, и как в день выхода своего из земли египетской. Помните день выхода вашего из земли египетской, когда мы из мира вышли? Летали сюда в церковь. Некоторые из вас, вы хотели целовать все на улице, вы хотели все обнимать, вы хотели поднимать руку прямо на улице и кричать, и орать на весь автобус. Вот, Бог хочет это состояние вернуть нам. Бог хочет это все вернуть. И благодаря пустыне. Именно благодаря пустыне это все возвращается. И поэтому и написано, что эта пустыня, Бог не смотрит на него как на страшное дело. Бог смотрит на него так и говорит, я увлеку ее. Приведу ее пустыню. Увлеку, приведу. Потому что Бог знает, чем эта пустыня закончится. Бог знает истинное предназначение пустыни. Бог знает истинную пользу пустыни. Я книгу написал «Пустыня в своей жизни». Один из моих первых книг. Кому-то надо найти эту книгу еще раз. И заново прочесть. Вот. 16 стих. «И будет тот день, говорит Господь, ты будешь звать меня, муж мой, и не будешь более звать меня Ваали». Господин, или как-то, просто Бог, Господин, а тут уже интимность появится, близость появится. Будет вот именно пустыня. Мы приближаемся к Нему как никогда. Уже не просто Господь далеко, Господин, Ваали, это Господин. Господин, это далеко где-то там. Ну, я тебя знаю, да, спасибо за все. Это пустыня, время, чтобы назвать его, муж мой. А с мужем как ты общаешься? Не далеко так, Господин. Нет. Близости, близи, интимность. Вот это и должно быть у нас. Чтобы это время пустыни стало время близости с Богом, к Богу. Время, когда мы так приближаемся к Нему, что никогда так близости не бывает. Разве это не чудный Бог? И удалю имена Ваалов, это те богов, видите? Это те серги, то, что раньше было на первом месте у нас. От уст ее, и не будут более вспоминаемые имена их. Для нас это уже не все, это уже не актуально. Да, деньги будут приходить, да, финансы будут приходить, сделки будут приходить, но они для тебя уже инструмент, бумага. Это уже не дороже бумаги, это уже не дороже средства. Это как микрофон, который ты используешь. Ты его не влюбляешься в микрофон. Или костюм, который ты уже наношенный. Ты уже все приходит. Твое сердце, это уже просто как инструмент. Твое сердце уже не прилеплено к этому. Ты уже свободен, ты над этим. Ты увлечен другим. Ты влюблен в другое. Ты другим вообще живешь. Разве это не здорово? И тогда, когда такая любовь у нас произойдет, друзья мои, с Богом, да? Когда такое отношение появится у нас с Творцом, когда пустыня производит такой результат в нас, когда Бог это увидит, что наша любовь возобновлена к Нему, и что все, мы удалили от себя все Ваалов и все то, что заняло место Его в себе, как что Он теперь стал наша любовь, наш муж и наша близость, тогда Бог что Он начинает делать? 18 стих. И заключил в то время для них союз с полевыми зверями. Полевые звери, которые уничтожали раньше нас, да? В пустыне. Вот эти вещи, которые загнали нас в пустыню. Вот эти вещи, которые уничтожали нас. Вот эти полевые звери, Бог заключит их союз с ними. То есть Бог решит все наши проблемы. Эти полевые звери, это те милиции, это прокуроры, которые нас тягивают, это банки, должники, долги наши, это все. Заключу союз. Найду решение. Богу найти решение не проблема. Бог найдет решение, но сначала надо, чтобы Он наше сердце нашел, чтобы наше сердце было прилеплено к Нему. А потом Он своим способом, Он найдет пути,
чтобы заключить союз половыми зверями. А звери, с зверями же нельзя разговаривать, а Бог найдет способ. Звери, все, звери. Когда говорят, что люди звери, это значит все. Нельзя с ними говорить ничего. А вот именно с этими зверями Бог найдет мир. И птицами небесными, небесные птицы, это то, что улетают, то есть попытайся его ловить. Даже с теми, которые хитрые, которые недостигнуты, которые тебе даже до них перспектив нет, связи нету, тебе до них не полетишь, не дотянешься до них. Это те, которые выше тебя стоят, что у тебя возможности нету, связи не хватит, ты не знаешь, как решить этот вопрос. Он заключит совет и союз с тобой, с ними. И с примескающимся помнили, и тогда будет у тебя мир, потому что лук и меч, и войну, и среблю от земли твоей. Боже мой! Неужели он может быть такой четко так говорит? Неужели Бог может быть такой прекрасный, чтобы десятку так сказал? Что все войны прекратятся. И оружие войны, это то, что уничтожает, то, что приносит, это лук, это меч, это то, которые неприятности приносят вам, это долги эти, звонят вам, квартиру соберем, плати каждый кредит, это все, вот это все оружие войны. Он говорит, заклушу, или как он там сказал, истреблю от земли твоей, и дам им жизнь безопасности, жить безопасности. Ай! Я не знаю, как вам, это не взрывает, это слово Божье, это явно. То есть он истребит все оружие войны. Все то, что используется сейчас, чтобы вам причинить какие-то боли. Все, что используется как оружие, инструменты, чтобы как вас беспокоить, вывести себя. Надо, если бы я был на вашем месте, я бы взял это место Писания, я бы взял пост на неделю или на несколько дней, я бы просто промаливал это место Писания в отношении себя и церкви, и все. Я бы говорил, эти все оружия, которые войны, которые дьявол использует, это мои кредиторы, это мои кредиты, это мои долги, это мои, это самые, вот это меч, это лук, это, эти все оружия, которые он использует, Бог истребит, говорит. Но после того, как наше сердце уже найдено в нем, после того, как Бог видит, что все, мы увлечены им, после того, как он увидит, что да, он уже недалек от нас, он теперь мой муж, после того, как он увидит, что да, мы больше уже стремимся к нему, что мы уже поставили его выше всего, тогда он дает слово, что это он сделает. Истребить из твоей земли и дать вам жить уже безопасно в земле своей. И обрушу тебя мне вовек. Когда ты уже обрушишься с ним, уже нет проблем. А Бог, он хозяин всего. Ты уже становишься хозяин всего, у тебя все это благословение, это все богатство, но тебя уже не трогает. Уже не трогает. Ты в нем влюблен. Ты им увлечен. Ты в него влюблен. И обрушу тебя мне в правде. Видите? И в суде. Благодати и милосердии. Видите, какие главные качества станут, выйдут на первое место. На первое место уже не выйдет, не наживо. На первое место выйдет, не просто как кого-то перекрутить, кого-то обмануть, кого-то дурить, кого-то схемы какие-то, которые полулегальные или нормальные, которые обманут. Уже совсем другие качества станут на первом месте для тебя. Для тебя самое главное уже будет вот верность Божья. Самое главное будет уже правда Божья, праведность. Ты уже влюблен в праведности. Влюблен не только в Божьей праведности, в том, чтобы видеть Божий суд на земле. Божий суд для тебя превыше всего. Божья благость для тебя превыше всего. Божья милость и милосердие превыше всего для тебя. Вот это именно Божьи характеристики, плоды духа. Это то, что ты уже хочешь. И даже если у тебя есть эти богатства и ресурсы, ты уже используешь их, чтобы искать именно благость, чтобы искать именно правду, именно праведность Божия, чтобы искать именно Божьи милости, благости и так далее. Ты уже используешь это все как платформы, чтобы искать его царство и высшее царство его. А так мы раньше говорили словами, а тут это уже твоя истинная
no atenie i no естество твое это требует. И обрушу тебя мне в вечности, и ты познаешь Господа. И будет в тот день, я услышу, говорит Господь, услышу небо, и оно услышит земля. То есть это будет связь с тобой и небом. Бог будет слышать твои молитвы автоматически. Он будет делать то, что ты просишь. У тебя будет авторитет на небе, авторитет на земле. Бог тебя поставит на такой авторитет, что ты еще не успеваешь открывать свои уста. Бог уже делает. И земля услышит хлеб. То есть, видите, к чему это приводит? Это приведет к процветанию, изобилию. Потому что когда твои отношения духовные возобновлено, представьте себе, к чему это приводит. И земля начинает давать хлеб, и вино, и елей, и услышит Израиль. И ты начнешь быть благословение. И церковь будет авторитет у тебя в церкви. Израиль начнет тебя слушаться. Земля начинает тебя слушать, повиноваться. То есть, судьба великая ждет. Огромное благословение ждет будущее. И посею ее для себя на земле. И помилую не помиловавших. Вроде бы нельзя уже помиловать нас, да? Вроде бы уже отошел так, что уже все. Ну, уже шанса нету. Нет, потому что если мне удастся ее завлечь в пустыню, и она будет делать то, что я говорю, все, я помилую ее. Все, она все, восстановила свое сердце, свое отношение, все. Даже не помилованную будет помилована. И скажу не моему народу, что ты мой народ. И он скажет, ты мой Бог. Видите, чем это все закончится? Вот это пророческое проповедь о том, чем это закончится для всей нашей церкви, чтобы вы знали. Почему-то я хотел это очень, чтобы вся церковь его слышала, эту проповедь. Но вот это пророчество, вам надо его купить, слушать по 10 раз, потому что будет изобилие в этом доме. И для тех людей, которые вот пройдут эти все процессы, эти все шаги, эти все моменты, вы увидите, чем это закончится. Это будет просто невероятное, невидимое, абсолютно неописуемое благословение и благодать, которое придет через это откровение. Да благослови вас.